Всем привет, с вами Мотосалон и Мото, и нам часто говорят, что питбайк не может стантить, питбайк маломощный и питбайк вообще под стант не подходит, а максимум для прогулочного вида покатушек. Но мы хотим показать вам обратное, поэтому смотрим. А перевоплощен он был вот из такого стокового BS Slip H150 на колесах 19-16.